26 грудня продовження отримала тема водоканалу. Результатом страйку, який 25 грудня вилився у загальноміський масштаб, стало позачергове засідання виконавчого комітету. На розсуд депутатів свої попередні висновки представив голова перевіряючої комісії. На підприємстві затягується виплата заробітної плати. плати. Невідомий режим стражаючих економіки, як притягні матеріалу висим, так і про їх направлення роботи. Приймаючи Приймає понімання із ложимної формації, комісії читають. Місцельсообразне в рукавості КП Слава Родоканал активізира свої действия, значить ліпо предоставити місце керівництву. У свою чергу податкова інспекція провела ряд заходів спрямованих на роботу із відкриттям карної справи щодо заборгованості по зарплатні перед працівниками водоканалу. Ну, інспекція зібрала матеріали необхідне по цьому факту потерні з дітей по, по заробітній платі, И в рамках значит, уголовного кодекса, статьи 172, для, мы видим формальные здесь признаки, направились все материалы в городской отдел внутренних дел. То есть я вчера связывался с следователем, которого расписано это дело. На сегодняшний день, на сегодняшний день решение о возбуждении уголовного дела или отказе еще не принято. Идет сейчас вопрос, еще время То есть, еще есть и на сегодняшний день. Результатов оттуда никаких нет. Разумеющие складные ситуации, коревниство водоканалу пробует знать из мову и из коревниства Мистал Аллепок и выходить по Мы должны, обязаны администрации заплатить заработную плату. Но хочу тем не менее отметить, что это ответственность наша общая. Общая и администрации, и депутатского корпуса, и с Вы прекрасно знаете, прекрасно работает комиссия, которую под инициативой и его городского головы создана в лице Алексюка, действительно разложили прозрачно. Видят все, что у нас не хватает, не хватает, не хватает оборотных средств. Это все доведено во всех и постачих прежде директоров. Члены исполкома это тоже знают. Пожалуйста, если комиссия выявит или реально скажет те мероприятия, которые вот неправильное направление наше, которое ведет, и, тем более комиссии, члены комиссии заседали пожалуйста укажите но факт остается фактом если кто-то здесь скажет, что куда-то ушли деньги я не знаю с нарушением есть прокуратура налоговая, пожалуйста, мы открытые, прозорые все. Открытость, про которую рассказывают, не влаштовывает депутатский корпус и профильных сотрудников в иконкому. Деяких документів от руководства водоканалу необходимо ждать по несколько недель. Декабрь уже на подходе и в принципе уже можно подводить определенные итоги. Судя из того, что финплан, который вы предоставили позавчера, это информирующий членов физполкома, он был отправлен на доработку и профильная комиссия по жилищно-комнальному хозяйству не принял. Там э, никаких э, изменений особых на следующий раз э, ну, в плане цифр не замечалось. То есть как э, провальный. Условно говоря, бюджет города канала был, так он и есть. Мало того, мы когда разговаривали с вами, вернее, даже не с вами, а с Владимиром Петровичем, он здесь на исполкоме присутствии членов давал обещание, что при той помощи, которую мы оказали в ноябре, за октябрь погасить заработную плату, то в декабре вы справитесь и до 20 декабря заработную плату текущую, текущую, почерку, за ноябрь выплатите. Потому что шел разговор, и коллективу я трудовому давал обещание, что мы будем контролировать выплату текущей заработной платы, и задолженность, задолженность будет как бы разбита помесячно, и вы ее потихонечку будете гасить. Мало того, вот у меня письмо есть от Октябрьская, где Байрачный тогда предоставил этот план погашения, и последняя сумма здесь вот задолженность за іюль-август 22-26 декабря, це повністю вже графику, эта заробітна плата гаситься. Єдине, що мені непонятно было з цими графіками, вроде якобы письмо направили, до мене не дошло. Так в конечном итоге до мене офіційно ні одного письма не дошло. Поки листи та пропозиції мандрують різноманітними кабінетами, у колектива накопичуються питання. Деякі з них докладно озвучив член виконкому Валерій Бондаренко. И судя по тому, що я сьогодні свишу на спокою. последних полтора месяца, а членов исполкома остался всего лишь два с половиной месяца назад, у нас там появилась куча директоров, извините за такое слово, куча, несколько директоров, не знаю, я сегодня слышу, коммерческий директор, технический директор. Раньше у нас там был главный инженер и директор. И тогда у меня возникает вопрос, мне на него не надо отвечать. Сегодня какой процент заработной платы администрации, занимается общей зарплатой коллектива, который заработал. Это вы сами на него ответите и коллектива. Какой процент? Не с этого ли надо было начать? Второй вопрос, который вытекает отсюда. Что сделано лично директором за это время, чтобы не было этого конфликта в коллективе? Что сделал директор и вы, уважаемые руководители, чтобы не было этого конфликта? Найти общий язык с коллективом и найти компромиссные решения. У вас их много. И маршрутизация машин это не главное. Что три литра соляра он спалит, поехал, где-то у кого-то слева может что-то выкачает. Поэтому здесь сколько у меня вопрос следующий, сколько сегодня за выкачку вы выручили за последних полтора-два месяца? Если у вас это под контролем, чисто гражданам оказали помощь. Как сегодня, а сколько сегодня выкачали ваши конкуренты? Я имею в виду по стокам. А куда эти стоки сливать? Я задам очень много вопросов. Но главный вопрос здесь, еще раз говорю. И сегодня принимать решение исполкома, не видя здесь первого руководителя, принимать решение по нему. Я коллектив поддерживаю, потому что, по всей видимости, конфликт из-за отношения трудового коллектива с директором. Здесь основной кроется квинтэссенция всего этого дела. Поэтому без руководителя, что, где, почему он не нашел общий язык с коллективом. А начинать нужно вот с тех вопросов. Я дальше не хочу развивать тему счетчиков на домах, воды, повышение тарифов, насколько оно обосновано. Еще раз говорю, надо мной давлеет прошлое. Мы забрали насосную станцию, мы забрали фильтровальную станцию. В 2000 году, когда передавали жилье, железная дорога, это мы все покупали у кого-то. Сегодня у нас осталась одна вода Донбасса. У кого покупается, остальное свое. Да, сегодня правильно вы платите за электроэнергию, потому что насосные становятся, остановятся а и фильтровальные, и все остальное. Но, мои хорошие, вы лучше, люди у вас в коллективе знают больше и лучше. И члены исполкома здесь вам сразу операцию хирургическую не сделают, чтобы вы сразу были здоровыми. И все, решился весь вопрос. От того, какую ты одежду оденешь, если организм гнилой, он никак не заработает. А вот сегодня там гнилой. И прежде всего, говорят, рыбка откуда-то там гниет. Я не могу сегодня предъявить претензии вашему первому руководителю, вам, уважаемые директора, присутствующие здесь на исполкоме. Потому что в этом действительности очень детально должна разобраться комиссия. И это хорошо, что вы говорите, что у вас все прозрачно. И аудит, он тоже денег стоит сегодня. Аудит напишет, что вы должны на каждом счетчике, на каждом доме поставить счетчик. Что вы должны посмотреть, сколько, где вы проигрываете сегодня в потерях своих. Где за счет чопов забиваемых вы сегодня потери большие, потому что три раза на одно и то же место выезжает экскаватор, бочка и группа одна и вторая, и третья. И много-много нюансов. Я знаю работников водоканала, низко кланяюсь перед всеми тружениками. Я знаю, как эти люди ныряли, чтобы не остановить насосные станции фекальные. Я это знаю, я был присутствовал при, при минус 26 градусов. Вместе с Николаем Борисовичем Земляком. Я это все знаю, я глубоко уважаю этих тружеников. Просто надо на сегодняшний день найти с людьми общий язык. Вот. Не делать, что сегодня я начальник, а вы вот здесь подчиненные. Выводы. А именно вот сделать выводы так, надо вместе всем выжить. А насчет руководства тут уже надо в действительности очень серьезно-серьезно подумать. Если человек в состоянии Якщо він переоцінив свої можливості, слово Загалом колектив водоканалу вимагає виконання двох прохань: розірвати договір із Володимиром Байрачним, нинішнім керівником підприємства, та виплатити заборгованості по зарплаті до нового року. В результаті дебатів було досягнуто наступних домовленостей. Ну, я не знаю, 300-500 тисяч остаток, який у нас є з бюджету розвитку, Зараз спробуємо підготувати на сесію у нас в понеділок. Вот. И опять же, э, исходя из того, что вчера губернатор мне пообещал, что э, если мы сумеем что-то накрепить, то подкрепление дадут из казнед, ну, по Вот, Если успеем провести в понедельник, да, Игорь да, если успеем это в понедельник провести, то возможно 30-го вот это последний-предпоследний раз. Вот. То есть много денег не сможем, но все остатки, которые сейчас на конец года, мы сможем сделать, все, попробуем на сессию вынести и решить. Ну. А то первое требование, я уже мы за него проголосовали. Встречайтесь, разговаривайте, процедуру мы начинаем. І пайрачного 15 п'ятнадцятого. Отже, до тисячі гривень зарплатні колектив водоканалу до кінця року отримає. Втім, не гарантовано. А от долю пана байрачного вирішувати будуть після його звіту. Але чи ви дуже раптово захворіли керівник підприємства до 15 січня 2015 року? Не факт. На останок засідання керівництво водоканалу нагадало про ідею здати на металобрухт автівки, які не підлягають відновленню. Ці кошти також планують перевести на виплату зарплат.